Thank you.
Пошел, Эйла. Тише, тише. Элла. Здесь меня могут заметить.
Занять свои места! Рад тебя видеть, капитан!
покидаем порт, капитан! Там что-то есть! Лучники, готовьтесь! Весла в воду! Капитан, нас будут таранить! Мы промахнули! Удар был силен, капитан! Готовьтесь стрелять! Нет смысла атаковать, капитан! Мы на позиции! Приказывай, капитан! Быстрей! Позиции! Давай, Джоппа!
Гребцы, ну! О, хвала богам, ты здесь! Что случилось? Где твоя команда? Пираты! Убили почти всех, но у них мой брат! Прошу, спаси его! Рисковать головой или кораблем ради твоего брата? Только если ты мне заплатишь. Я не моряк, я плотник, как и мой брат. Нас научил отец. Интересно, нам бы пригодился плотник. Я был корабельщиком, латал дыры размером с кулак Посейдона. Прошу, спаси брата, и я поплыву с тобой. Договорились. Где искать этих пиратов? Остров. К западу от Биотии и к югу от горы Геликон. Слышал, у них там оплот. Что-нибудь еще? Не знаю. Все случилось так быстро. Из-за войны пиратов стало больше, чем блох на Псине. Их лагерь должен быть недалеко. Мы найдем их и спасем твоего брата. Брату пиратов. Нам нужен плотник. Поможем ему. Что ж, нанесем им визит? А ну, навались, парни! Ребен так, словно Цербер за пятки кусает. Thank you.
немедленнее! Капитан покидает мостик! Найти лучника. Клянусь, я сам видел, рядом кто-то есть. Есть что? Я тебя разорву. Пришла!
Конечно. Броси. Твой брат прислал меня. Болван. Всегда кто-то должен делать его грязную работу. Все плохо. Все будет в порядке. Ты добрый, но врешь неумело. Что передать твоему брату? Скажи этому болвану, я... Удалось найти брата. Где он? Он не выжил. Мне жаль. О, нет! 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 Проклятые боги! Богов там не было, только пираты. Он здесь по моей вине. Он ненавидел море. Копье в руке помогает мне забыть о боли. А ты возьмешь молот. Если сдержишь слово. Конечно. Здесь мне делать нечего. Рад, что ты с нами, капитан! Thank you.
стоит здесь оставаться. Не берем! Стоп! Thank you.
Нам привезут оружие. Надеюсь, хоть на этот раз не тупое. Ah!
Спасибо тебе. Ugh.